Привет, друзья! Бонджорно, Италия! С вами снова Лена Ваня из Италии. Сегодня мы отправляемся в самое сердце итальянской гастрономии, в прекрасную Модену. Это город, где каждый уголок дышит историей, традициями и, конечно же, невероятными вкусами. Знаете ли вы, что есть два продукта, без которых невозможно представить итальянскую кухню? Два истинных символа, которые сопровождают практически каждый прием пищи здесь, в Италии. Мы говорим о легендарном пармиджано регgiano и о драгоценном бальзамическом уксусе. И сегодня мы раскроем все их секреты. Мы побывали в настоящем царстве сыра на ферме Caseificio Bio Reggiani, где рождается тот самый король сыров, эталонный пармиджано регgiano. Символ итальянской кухни. Затем отправимся в мир жидкого золота, в исторический дом Giusti Modena, чтобы узнать, как создается традиционный бальзамический уксус. Забудьте о том, что вы знали об уксусе. Это не просто приправа. Это жидкое золото, продукт, который может выдерживаться десятилетиями, становясь густым, сладким и невероятно ароматным. Приготовьтесь к захватывающему и очень вкусному приключению. Поехали! Ехали мы на экскурсию в Модену, где изготавливаются сыры пармиджано. Вот одели нас в такие шапочки, халатики. Мы на месте. Caseificio Bio Reggiani. Это не просто сыроварня, это целая философия. Здесь ценят природу и традиции, ведь мы находимся на органическом производстве. Все начинается со свежего молока. Утром и вечером его собирают, и уже через несколько часов оно попадает в эти огромные медные котлы. Для пармиджано регgiano используют только молоко из этого региона, от коров, которых кормят определенным образом. Это очень важно для вкуса. Все молоко для этого сыра используется именно от этих коров, их тут примерно 1200 штук. Все натуральное, без химии, без антибиотиков. Здесь начинается магия. Огромные чаны, свежайшее молоко и всего 3 ингредиента – молоко, соль и сычужный фермент. Посмотрите, как сыр вынимает из котлов. Из всего вот этого чана, из 500 литров, получается только одна вот такая головка сыра. После формовки сыр отправляется в соляные ванны. Сыр потом переносят сюда. Здесь соль, 30% раствор соли. Он лежит здесь примерно 20 дней. И в среднем одна такая головка сыра весит около 50 килограмм. А еще каждая головка получает свой паспорт. Уникальный номер, дату производства и знак консорциума. Это гарантия качества. Здесь запах сыра просто непередаваемый. Такой, не знаю, как объяснить, вкусный запах. И вот мы зашли в святую святых. Белиссимо. Добро пожаловать в святая святых. Хранилище. Тысячи, десятки тысяч головок пармиджано регgiano зреет здесь месяцами, а то и годами. Представьте этот невероятный аромат. Сыр должен созревать минимум 12 месяцев, но чем дольше, тем богаче и глубже вкус. Мы видим головки 12, 24, а то и 36-месячной выдержки. Италию надо не только видеть, не только слышать, но и нюхать. Это страна запахов. Это прекрасно. После того, как сыр простоит здесь 12 месяцев, приходит эксперт и снимает пробу сыра. Если он хорошего качества, то его оставляют. А сыр, который качество похуже, его ставят отдельно и уже сразу пускают в продажу. По цвету тоже определяют. Например, вот эти вот уже готовые, а вот те, которые посветлее, то есть им 1-2 месяца. Да? Вот здесь мы видели, прям совсем свежие поставили. Вот, видите? Светлые. Их только-только поставили. И так по свету определяется этот сыр. Когда на сыре стоит вот эта вот печать, это уже эксперт поставил, что это действительно
классный, оригинальный пармиджано Регgiano. И вот тут самое главное. Название Пармиджано Регgiano – это не просто имя, это защищенное наименование по происхождению. Что это значит? Это означает, что настоящий Пармиджано Регgiano может производиться только в строго определенных регионах Италии. Это провинции Парма, Реджио Эмилия, Модена, а также часть провинции Болонья и часть провинции Манте. Если сыр сделан за пределами этих территорий, он просто не может называться Пармиджано Регgiano. Вот почему, что вы покупаете в обычных супермаркетах под названием пармезан без слова Регgiano, часто совсем не имеет отношения к этому уникальному итальянскому сыру. Сыр еще отличается по звучанию. Вот этому 1 год сыру, а вот этому 8 лет. Когда он стоит 8 лет, из него уходит весь жир и влага, и остается просто чистый протеин. Поэтому, когда мы покупаем, он весь такой сухой. И, естественно, этот сыр 8-летней давности, он намного дороже, чем сыр, вот, который сделан год назад. Сыр даже слушают специальным молоточком, чтобы убедиться, что он созревает правильно и внутри нет пустот. Ну и, конечно, самая приятная дегустация. Мы начинаем дегустацию. Вначале это рикотта с этого утра. Легкий молочный сыр. Прям свежий-свежий, только его сделали. La potete provare con l'aceto balsamico, col miele. Многие едят рикотту или с ацето с бальзамика, бальзамический уксус, или с медом. Так вот предлагают, и мы решили сейчас попробовать с бальзамическим. Рикотта с бальзамическим уксусом — это просто потрясающе. Это какое-то объедение. Вот он, настоящий Пармиджано Регgiano. Попробуем разные выдержки. Questo è 100. Это 100 месяцев сыр. Этот сыр 25, потом E 30. questo invece è di vacca bianca, parmigiano fatto solo con il latte delle mucche dal manto bianco. Так, вот это мы показали уже 25 лет сыру, 30 и 40 лет сыру. Разница в том, что вот 40-летний сыр, 40 месяцев. Из него уходит уже вся вода, вся влажность, и остается только чистый протеин, и поэтому он более полезный, да, чистый белок. Ну и те тоже полезные. И вот еще здесь 2 сыра. 100-летний, понятно, он очень сухой, там вообще уже вся влага испарилась. А вот этот сыр 30-летний, значит, его отличие в том, что он сделан из молока только белых коров. Это просто фантастика. Богатый, ореховый, с легкой кислинкой. Это вкус, который ни с чем не спутаешь. Каждая выдержка имеет свой характер. Более молодой – нежнее, старый – более рассыпчатый и насыщенный. А вы знали, что Пармиджано Регgiano идеально сочетается с несколькими каплями традиционного бальзамического уксуса? Это просто рай. Было очень-очень вкусно. Конечно, есть здесь магазин. После того, как вы попробовали все эти сыры, поняли, в чем разница, что вам нравится, что не нравится, можно уже покупать. И вот здесь, кстати, на каждой пачке написано, сколько месяцев выдержка сыра. Вот, например, 18-месячный 22 евро килограмм, 13-месячный 19 евро килограмм, так, 36 23 евро килограмм, и есть вот 100-месячный, 100-летний, 100-месячный. Так, ну вот прям там вроде 35 евро килограмм, а 37 это за 70, ну и здесь вот, короче, кусочек вот такой, из 100-месячного выходит где-то 35-37. Ну, немного прогуляемся по Модене. Модена, как и другие итальянские города, конечно, со своей атмосферой. Удобно, смотрите, тут выложено камнем, старинная кладка. И здесь вот можно комфортно, спокойно
идти и так. Я обожаю эти типичные цвета Италии, оранжевые, с изумрудным, с желтым цветом. И ставни, конечно, это фишечка Италии. В принципе, Хорватия тоже уже вся все дома со ставнями. Ну, классно, красиво. О, ого. Собаки, все сидят с собаками. Вышли на главную площадь Модены. Здесь прекрасный, красивый собор. Да, вообще, конечно, здорово, когда, ну, я не знаю, просто гуляешь по итальянским этим городкам, почувствовать эту атмосферу. Я не знаю, как через камеру передается, не передается, но когда ты прогуливаешься среди этих улочек и всего, просто чувствуешь эту совершенно потрясающую атмосферу. Приехали в музей бальзамического уксуса в городе Модена. Одно из самых престижных и старейших производств в Дюсте Модена, история которого ведут с 1605 года. Все, естественно, по предварительной записи. По интернету мы записались, хоть здесь экскурсия бесплатная, но записываться обязательно, потому что количество мест ограничено. Все начинается с винограда. Для традиционного бальзамического уксуса используется только сок определенных сортов винограда, выращенных здесь, в Модене. А вот и сердце производства – батарея. Это ряд бочек разного размера, сделанных из разных пород дерева – дуба, каштана, вишни, шелковицы, можжевельника. Каждое дерево придает уксусу свой уникальный аромат и цвет. Сусло сначала заливают в самую большую бочку, затем каждый год часть уксуса переливается в меньшую по размеру бочку, а в большую доливается свежее сусло. Это непрерывный процесс. Со временем уксус медленно испаряется через специальные отверстия в бочках. Он концентрируется, становится гуще, насыщеннее. Это очень медленный процесс, требующий огромного терпения. Минимальный срок выдержки для традиционного бальзамического уксуса 12 лет. А есть уксусы, которые выдерживаются 25 лет. Это экстра векио, и даже 50 и 100 лет. Это как винтажное вино, только еще более уникальное. И, конечно же, дегустация. Вот он, настоящее сокровище Модены. Это не тот уксус, что стоит у вас на полке в супермаркете. Это густой, сладкий, сбалансированный нектар. Он идеален для салатов, для мороженого, для клубники. Да просто ложкой есть можно. Каждая выдержка имеет свой неповторимый вкус. Чем старше, тем гуще и насыщеннее. Это более насыщенное. Он чуть-чуть больше кремовый. Больше Да. кремовый. Quindi questo è un prodotto perfetto per comunque insalate, verdure. Закончилась дегустация. Сейчас немножечко быстро наговорю. Вот эта бутылочка 650 евро. Но вообще дело не в ценах. Конечно, это эмоции, это, ну, эти вкусы, они просто непередаваемые. Мы перепробовали, как показала, очень многие вкусы. Очень многие понравились. Есть более насыщенные. Вот эти более концентрированные, насыщенные, они выстаиваются дольше лет, есть поменьше. Вот я, например, взяла вот такой розовый, очень мне понравился этот аромат, но вообще абсолютно все потрясающие бальзамические уксусы, есть и более легкие, вообще такие для салатов, они не тягучие или легкой консистенции. Конечно, чем насыщеннее вкус, тем эти бальзамические уксусы, они просто как крем. Вот такое получилось наше гастрономическое погружение в Модену.
Мы прикоснулись к многовековым традициям, попробовали настоящие символы итальянской кухни – пармиджано регgiano и традиционный бальзамический уксус. Эти продукты не просто еда, это часть культуры, истории и души Италии. И я, и мы искренне советуем каждому, кто окажется в Модене, обязательно посетить эти места и ощутить эту атмосферу и попробовать настоящие пармиджано регgiano и, конечно же, ачетто бальзамико. Надеюсь, вам понравилось наше видео. Если да, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и пишите в комментариях, какой продукт вы хотели бы попробовать больше всего. До новых встреч! Не забывайте на нас подписываться, ставьте лайки, комментируйте. Нам очень приятно, и мы будем знать, что выкладываем свои видео не зря.